Всем привет, с вами я опять Семен. И сегодня я захожу опять в это же приложение. Так, смотрим, что тут. Так, понятно. Так, посмотрим мой самолет. Где же он там? Сейчас мы испытаем мой другой самолет. Ой, ну лучше... Да, лучше самолет испытаем. Итак, давайте напишите в комментариях, какой мне из этих самолетов испытать. Я решаю сегодня испытать этот. Ну, вроде нормально, давайте. Так, ну можно это. Ну да. Так, звуком. Так. И мы вылетаем. Так. Ой, водичку говорю. Ладно. Так. Так, дальше. Что мы будем делать? До сегодня. Так, подождите. Я забыл сейчас. Я под водой. Надо вылетать отсюда. Поскорее. Ну, как вы понимаете, мы выбрались. Надо точно надо возвращать. Так. Мы возвращаемся на свой прежний остров. И нам надо как-то там спуститься. Нормально. Сейчас мы будем снижать скорость. Так, ну и прыгаем. Так. Вот нажимаем. Молодец. Что не закручиваешь? Фух. Такая максимальная высота. Мы ее где-то проверяем. Можно будет еще. Нет. Не хочу терять фото. Другие пассажиры не снижаются ни когда мы хотели. Извините за беспокойство. Но у нас отказал от окрашенной самолете. Что осталось от нашего самолета? Надо уже приземлиться.
Итак, вы поняли, мы двигатель. Теперь мы попробуем самолет, но, как понимаю, там разгона мало. Так, мы попробуем вот этот же самолет, только уже его построим. Так. Сейчас. Итак, всем пока, с вами был Семен. Пока.